Воскресенье, 19 октября. Сегодня мы утром дома занимаемся сортировкой оливок, которые вчера были сорваны. Это часть оливок, которую нам осталось отсортировать на вот такие вот менее зрелые и крупные, зрелые, темные. Менее зрелые, такие вот розоватые, зеленоватые. Осман перерезает в нескольких местах для того, чтобы ушла горечь природная. В конце это будет поменена несколько раз вода в течение месяца-полутора. И в окончании этого процесса будет добавлена лимонная кислота и соль, крупная соль. Таким образом готовятся оливки на зиму.